Народные средства от кашля. Первое – бальзам. Вам потребуется 500 грамм толченых ядер грецких орехов, 300 грамм меда, 100 грамм сока алоэ. Все смешайте и добавьте сок из 4 лимонов. Хорошо перемешать и принимать детям по 1 чайной ложке, взрослым по 1 столовой ложке 3 раза в день за полчаса до еды при кашле, бронхите и других простудных заболеваниях. Эффект замечательный. Второе – чай с калиной. Протертую калину смешайте с натуральным сахаром и залейте кипятком. Этот бодрящий напиток поможет при простуде, кашле и хрипоте. Третье. Приобретите в аптеке таблетки от кашля из травы термопсиса и соды. Растворите 2-3 таблетки в горячей воде. За сутки взрослому человеку можно повторить это 3-4 раза. Четвертое. При кашле и охриплости. Отварите половину стакана изюма в 1 стакане воды. Добавьте 1 столовую ложку сока репчатого лука. Выпейте отвар на ночь или принимайте по 1/3 стакана 3 раза в день за 20 минут до еды. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.